Ручка дверцы выполнена за подлицо с корпусом печи. Дверца открывается вот так. Под печью скрываются две регулировки подачи воздуха и фиксатор поворота. Печь поворачивается на 360 градусов в любую из сторон. Ножка за собой скрывает подачу воздуха извне. К сожалению, из-за конструктивных особенностей патрубок как таковой отсутствует, поэтому воздух подается либо в нижнюю часть ножки, либо через задний люк. Основание печи полностью повторяет ее форму.